вспыхнувшая в ночи. Так долго ждал тебя целую вечность, когда проснется внутренности стон, и ты зажжешь собой окраску ночи, и вспыхнешь ярко, освещая небосклон. Ты думаешь, что на многое ты не способна, и будешь просто радоваться дням, любуешься закатом и восходом, все потому, что, как и ты, такой тональности и он. И зачастую, опуская руки, так тяжесть чувствуешь земного бытия, что если бы не птичье настроение, погасло бы совсем в рутине дня. Но я не дам тебе погаснуть. Ты чувствуешь всегда и всюду мой огонь, и ты сама его носитель. Захватит радостью и ликованием он. И даже если, кажется, заснули в тебе движение жизненных огней, то эти угли я в тебе опять раздую, вдохну движение из огненных страстей. Ты можешь просто взять и вновь воскреснуть, проснуться от проблемы суеты. Ты это можешь. Говори себе всегда и повсеместно. И озарим с тобою мир огнем любви. Ты так велика в цели дара жизни. Собою жертвовать ради других тебя учу. Ты мой даятель и даритель, ты дочь моя любимая, кричу. Ты вспыхнешь ярко, не сомневайся в этом. Своих детей не оставляю и не молчу. И красота твоя во мне так станет всем заметна. Я часто это тебе по ночам шепчу. Ты прославляй меня почаще. Везде, где можешь, радостью свети. И мой огонь через тебя зажжет небес сиянье. Так много нового и интересного у нас с тобой. И мудрость, и водительство от духа я сделаю в тебе оградой дней. Ты феникс мой, яркая жар-птица. Так тебя я вижу. И ни о чем ты больше не жалей.